Всем привет! За этот месяц вы нас все точно узнали поближе. Сейчас пришло время попрощаться. Смотрите, кто у нас на связи. Hello! Привет! To thank you all the fans, all the support that we get every game. And two, especially in games away from home, we always feel this support of our fans. So, спасибо большое. Да. Хочу сказать спасибо большое болельщикам и Екатеринбургу за то, что вы являетесь частью нас и делаете историю клуба вместе. Я по всем очень сильно скучаю и жду не дождусь, когда мы встретимся снова. Вот, надеюсь, что это будет очень скоро. Yeah, no, absolutely. I just want to thank everybody for showing up at 150% for every game this season. You guys all bring so much energy and excitement to the game. Очень-очень совсем соскучилась. Соскучилась, конечно же, по нашим болельщикам, потому что ту атмосферу, которую вы делаете, не делают ни одни болельщики ни в одном городе. Женя, подтверди. Это 100% вообще, Лен, так и есть. И я знаю, что на каждом матче вы срывали голос за нас, и за это вам огромнейшее спасибо. Вот. Ну, конечно же, хотела пожелать сохранять всем позитивный настрой и заниматься собой, заниматься физическими нагрузками. Good morning. I just want to say, you know, it's kind of a weird, unusual season. It was cut short, but with all the fans' help, we were still able to get first place, and that's most important. And so we hope thank to see you, everybody, soon. And we hope to see you soon. I just want to thank everyone for welcoming me with open arms this year for my first year in Ugyemka. It was a dream come true to be able to play for this club, and I'm so excited to hopefully get another chance to win a EuroLeague championship this October. Спасибо вам большое за то, что вы всегда рядом с нами. И спасибо вам за то, что вы любите этот баскетбол, как и мы. Мы всегда тоже рядом, и мы вас очень сильно любим. И мы очень по вам скучаем. I know, so I just wanted to say you guys are amazing. You're crazy fans, you guys are loud. But most importantly, you are the best fans. Thank you so much for supporting us. We know that the season didn't end the way we will be back, and we will be stronger. I just want to say it's great that you guys appreciate us and support us no matter what. We greatly appreciate it. We hope to see you all soon, and everyone stay safe. Хочется сказать всем большое-большое спасибо, что все шумели и болели за нас, и мы всегда вас всех очень слышим и дорожим вами. Спасибо огромное! И хочется сказать... Отдельное спасибо нашему фан-сектору, что вы умеете удивлять на день рождения. I just want to say we appreciate all the fans. We couldn't have did it without y'all. Screaming, yelling, giving us energy. Sad that we couldn't end it the way we wanted to, but next year we'll be right there fighting with each other on the court to go get this title. Stay safe, everybody, and talk soon. I just want to say really thank you to everyone, thank you to the team, thank you to the fans. I know my time with UMMC was short, but looking forward to being back and, you know, having a chance to win a championship. Привет, привет нашим болельщикам. Я хотела сказать большое спасибо, что все болельщики были с нами на протяжении сезона и ни одного, и даже сейчас такое тяжелое время на карантине, все равно болеют, поддерживают, пишут, и это очень приятно. Вы наша сила, наша мотивация, наша поддержка, поэтому спасибо, что вы есть, мы вас очень любим, и до скорых встреч! Yeah, I want to talk for our fans, because unfortunately this season finished so early, but we want to make you happy with a couple more victories than our game. But I can appreciate you for your support and your dedication on behalf of the whole team. We would like to thank you for your emotions, and now we are looking forward for the next season, of course, and I'm pretty sure it's coming soon. See you soon, and thank you to all our fans. Спасибо большое нашему тренеру. Ну что, плюс-минус, мы поедали со всеми игроками
без вас это вообще бы не имело смысла. Вот вообще не имело бы смысла ходить играть только друг для друга. Мы бы не смогли так играть однозначно. Мы знаем даже на тренировках, что мы тренируемся, чтобы удивить вас. Мы знаем, чтобы вызвать у вас эмоции. Поэтому я не знаю, вы все слышали, как мы к вам относимся, как мы по вам скучаем, как вы дороги нам, как мы вас... Я не знаю, просто любим, обожаем. Такие, эти слова кажутся такими банальными, но за ними стоят столько эмоций, столько чувств, столько надежд увидеться на следующий сезон. И я это хочу, чтобы вы поняли и вот это запомнили, это состояние нашей любви, положили в себе сердце и сохранили до следующего сезона. В следующем сезоне мы увидимся с новыми силами, начнем бороться за новые титулы, новые ощущения. И спасибо большое, что вы всегда с нами. Я говорю, без вас мы бы не были теми, кто мы есть. Целуем вас. Му! Обожаю. Всех обнимаю по традиции. Никого в этом круге объятий не хочу пропустить. Берегите себя. Скоро увидимся. Пока. До встречи в следующем сезоне. Пока, ребята.